Итак, всем привет! С вами опять Таня. И сегодня я опять обозреваю. Я обозреваю свечку. Давайте посмотрим на ее внешний вид. Выглядит она вот так. И красного цвета. Вы спросите, А зачем она мне? И зачем я вообще ее обозреваю? а тем, что она божественно пахнет. И то, что она очень хорошо светит. Не то чтобы как обычная свечка, а еще лучше. Пахнет она смородиной. Это великолепно. Я просто сижу и когда делаю уроки, за столом сижу и нюхаю ее. Знаете, какая-то... В общем, я советую вам купить эту свечку. Она называется Тиндра. Смотрите на ее упаковку. Она в стеклянной баночке, но с пластиковой крышечкой. И тут ее применение и красота. Мы ее купили в Икее. Но эта свечка, она божественная. У нее внутри такой воск мягкий, как бы его можно пальцем трогать, он промнется под тобой, точнее под твоим пальцем. Я советую купить вам эту свечку. Потому что пахнет она божественно.